Quinly Energy предлагает 4 уникальных тарифных плана, которые позволяют инвесторам получать прибыль не только от роста токена, но и от участия в реальных проектах компании. Вы можете выбрать подходящий вам вариант от пассивного дохода до активного участия в развитии компании. Итак, друзья, VDL — это не просто криптовалюта, это проект, который объединяет технологии, экологию и реальные инвестиционные возможности. Если вы хотите быть частью глобальных изменений и одновременно зарабатывать, VDL — это то, что вам нужно. Ссылку на регистрацию и подробности я оставлю в описании под видео.